Совместным российско-пакистанским учениям предшествовала большая подготовка. В районе поселка Нижний Архыз буквально в чистом поле был воздвигнут полевой лагерь, в котором и будут в течение 2 недель дислоцироваться наши военнослужащие и их пакистанские коллеги. Возглавляет пакистанский контингент бригадный генерал Аламдар Хусейн, который остался доволен и местом дислокации, и самой возможностью проведения подобных учений. Well, first of all, I am grateful on the behalf of my army that your Ministry of Defense has given this opportunity to be on their land on the pretext of this exercise 2017. Во-первых, я хотел бы от имени Вооруженных сил Пакистана выразить слова благодарности Министерству обороны Российской Федерации, которое организовало и дало нам возможность поучаствовать в учениях «Дружба-2017». После официальной церемонии открытия военнослужащие 34-й отдельной мотострелковой бригады «Горной» выполнили ряд показательных выступлений. Особенно эффектно смотрелось выступление бойцов спецназа, которые показали навыки ведения рукопашного боя. Неизгладимое впечатление пакистанских коллег оставил и фирменный элемент российского спецназа. Всего в учениях принимают участие по 72 бойца с российской и пакистанской стороны. Им предстоит усовершенствовать такие навыки, как переправы через горные реки, подъемы и спуски по скалам, методы ведения боевых действий в условиях горной местности. Будут проведены занятия на различных учебных местах, и затем будут проведены именно тактические учения с выходом в горы, с выходом в указанный район, с блокированием района размещения боевиков и с их уничтожением. Скажем, готовились мы именно к накрытию этого полевого лагеря где-то месяц, к приему наших дорогих гостей. Ну а то, как готовы наши подразделения, мы готовы всегда к выполнению своих специальных и боевых задач, поэтому, думаю, мы не посрамим Российскую Федерацию. We are feeling great honor, and our expectation is to have military cooperation between both the countries and exchange the experiences of combating the terrorism so that we can improve upon. Для нас большая честь быть здесь, на российской земле, и мы считаем, что данные учения позволят обменяться опытом и усовершенствовать методики борьбы с терроризмом в наших странах. Проведение совместного учения в первую очередь направлено на укрепление и развитие военного сотрудничества двух стран. И это не первый подобный опыт. Год назад военнослужащие 34-й отдельной мотострелковой бригады «Горной», дислоцированной в Карачаево-Черкесии, проводили аналогичные учения, но уже на территории Исламской Республики Пакистан. Эрнест Чуков, Радомир Князев и Далиль Мирза, Архыз, 24.